Сейчас я еще хочу, хочу пересадить этот бенжамина. Вот такой он красивый, пушистый. Он имеет несколько стволов. Поэтому он так выглядит очень так привлекательно. Ух. Очень красивый. И что-то очень быстро пересыхает земля. Опять же. Не намного, но больше горшок. Вот так вот. Все-таки он немножечко места есть, поэтому все-таки попробую пересадить. И освободиться для других растений сам горшок. Да, здесь корни очень-очень оплели, поэтому и пересыхает так быстро земля. Здесь там ничего не буду даже ложить на дно, потому что очень быстро разрастается цветок. Просто подсыплю землю. Так, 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 так. Просто будем сыпать сюда землю и ее трамбуем, чтобы здесь она вошла. Немножечко надо придержать, чтобы все-таки центр стал Тут у нас еще почвокровный. Потому что я хочу, чтобы все цветы были. Внизу была почва вся закрыта, потому что дети маленькие. И они делают раскопки. Поэтому хочу все-все, чтобы было закрыто. Так. В принципе, ну до весны хотя бы хватит. И там весной посмотрим может быть чуть-чуть еще больше пересадим Вот так вот. Тоже это растение у меня выросло с маленькой веточки, которая разрасталась немножечко. Я опять же отламывала и опять садила этих же малышей обратно. Подсаживала. Для того, чтобы было не один стебелечек, а несколько. Потому что когда все-таки несколько стеблей, оно все-таки смотрится пышнее кустиком. Потому что деревцу красиво, но в принципе не, некуда ставить деревцу так, что, потому что мне так крупные растения. Поэтому все-таки кустика, кустиком как-то мне больше импонировала. Вот так вот. А растут? Сколько ему? Ну, года, наверно три. Года три, в принципе. Единственное, что опять же нужно удобрять в период роста, это с апреля по Сентябрь, если сентябрь теплый, если же опять же прохладный, -то, то, наверное, не стоит. Вот так вот выглядит. Вот так. Сейчас пойду. сильно запачкала. Я, наверное, сейчас еще и устрою ванну. Вот так. Покажу сейчас поближе, как он выглядит. Потому что выглядит он, конечно, роскошно. Фикус Бенжамина. Вот такой он красавец. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и пусть у вас будут шикарные, красивые растения. Единственное, что не бойтесь их все-таки прищипывать, потому что, как бы они не были, да, они живые растения, но все-таки когда ты их формируешь, мне кажется, все-таки они... То, что выглядит эстетичнее, это да, но они просто не будут переваливаться на какую-то сторону. Все-таки надо периодически их крутить к солнцу, по-разному ставить, для того, чтобы он был... Видите, вот я кручу, и он везде красивый, потому что он пере... постоянно крутится, я его кручу. И опять же, брызгать в жаркое... жаркий период все-таки каждый вечер я брызгаю. Даже не вечер, вот солнце ушло, Тут тот период дня, когда солнце ушло, обязательно брызгать, чтобы не было темных концов, потому что любят они и полив. Вот, вот я сразу вижу, что корней много, потому что моментально цветок пересыхает. Моментально. То есть каждый день его нужно было полить. Каждый день. Поэтому, по крайней мере, до весны, а по весной посмотрю, посмотрю, может быть, еще больше горшок, потому что... Все-таки он как-то растет медленно, но растет. В принципе, я не хотела бы, чтобы он сильно большой разрастался. Мне некуда такие большие цветы, как у меня есть. Вот. Так что до новых встреч, пока. Удачи вам в разведении цветов. Если будут вопросы, спрашивайте. Пока.